А, Я, бля, слышал, да, новость про Blizzard? Ой, бля, сейчас, мой хороший, сейчас, просто пока мы в игру не зашли, сейчас будет, блядь. Сейчас, мои дорогие, сейчас вы, блядь, сейчас вас порвет просто. Не слышали? Они опять отличились? Ой, сейчас. Показ мод Blizzard. Пожалуйста, нахуй. Если что, все. Спасибо, ребят, за трек. Сейчас сделаем. Сейчас. Я знал, что такие треки будут, и меня этим хуй удивишь. Готовы, да? Пожалуйста. Для тех, кто в говнину, я просто зачитаю. Датский дом одежды и Blizzard представили коллекцию одежды, вдохновленную Diablo 4. Блять. Я честно говорю, честно, мне захотелось помыться, блядь. Я так и не понял, что вот это вот за залупа такая в красном. Я не понял, кто это. Я, понял, кто это, но не понял, кто это. То есть, в целом, в общих чертах. Это друид или монах? Кто? Я кто, блядь? Не слышу. А? Это кто? Угнетенный, перевоплотившийся или, блядь... Я не пойму, что, блядь, контора глэковская, что... Показ мод, блядь, такой же, ёпт. Что происходит? Что это такое? Кто ты, блядь? Эльф чи кто? Сука. С ручками мохнатыми. Что это такое? Блядь, можно, пожалуйста, вернуть нормальных людей в компанию Blizzard? Что это такое? Это кутюрье новый, петушиньо де филиньо, чи кто, блядь? Не слышу. Ля, блядь. Ля, ёпт. Ебать, как глобус у меня был в этом школе. Пиздец. Чё? Ты кто, ёпта, воин? А что с моделями произошло? Блять, показ мод вот только прошел. Че это такое? Это мой раб, он, блять, многое объясняет. Сука, что это? Еще раз спрашиваю. Бля, если я так по городу пройдусь, будет точно, блядь, пробитие. И потом доказываю, что это модно. Представляешь, где-нибудь на Урале вот так пройтись, в Челябинске? Тебя таким и запомнят. О боже, блядь, тут даже видео есть. Да ну нахуй. О, блядь. Ебать. Осуждаю! Сучара, а? Бля. Да сука! Обама, блядь! Так и знал, что из-за этих петушар, блядь, когда на грани бана будем. Так, ну давай.